Всем привет. Всем привет. С вами Славик. И сегодня мы будем разглядывать мои животные. Волку. И вот что-то прям. Сейчас. Булочка, иди сюда она тут на тот сидеть. На свете. На свете будет ей лучше видно. У нас люка вот такая наша. Да. Вот такая булка. Мочек. Красивенько такая. извините что так мало света. Просто у меня экран не может светлее, что булка Лука, ты куда? Куда идти? Хочет, я вам покажу что-то. А это такая. Мне ее подарили. Ну, теперь она мамина. Это моя подруга Наташа подарила. И помните генетический песок? Одну минуту я снимал там, вот то держала Наташа, и вот это она мне подарила, вот этих двух тут нет. Ну, не двух, конечно, я другого буду снимать позже, трошки. Вот я для них тут халабуду сделал, извините, что не могу осветить. Ну, сейчас я возьму фонарик. Всем привет! У я нарисовал фонарик. Будь ласка, не смейте, если что видно розовый. Я так и просто выиграл. В школе у нас чемпионат, так и бог. Я купил один билет, 342. И ну, если я не ошибаюсь, и вот все так и фонарик мне попался. Ну, ой, смотрите, вот так и тут кости вот я сам сделал камни, обклал чтобы они вот так надвигались вот миска с водой ну вы наверное не увидите наверное то повста миска, но она с водой вот яблоко я хотел собаку вырезать, но пока яблоко завтра сделаю собачку чтобы ну это называется пока красивый яблоко а потом здесь гал-гал будет разговаривать. Вот так жуки булочка показали. Вот игрушка такая из пистолетика вот того. он у меня поломался, я вот целый вырезал дырочки сделал, чтобы они кусали вот так. И вот это оце... будет играть с фона фиолетового Вот еще мисочка обычно. И вот столик такой прошлый раз. Туалетик такой, песочек накидов, Я вот им носив И камни мы уложил, чтобы не выкидало песок. И все так вот что получилось. Я потом собачку вырежу. И сейчас вы последний раз побачите булку. И мы с вами прощаемся.